Итак, всем привет, други мои. Вы по моему голосу, по моей речи видите, что у меня очень першит горло. То есть звук голоса очень тихий. Значит, от чего это произошло? Вот видите, у меня тут на шее повязан шарф. Почему я его повязал? А дело тут вот в чем. Вчера был очень большой ветер на улице. Очень холодно было, около 0. А я вышел, пододел под куртку одну только рубашку. Поэтому я немного замерзал при таком ветре. И значит, видимо, меня продуло вчера. И от этого я заболел ангиной. У меня вот сейчас горло, видите, повязано, и горло болит. Вот, болит горло. То есть у меня болезнь ангина. Что я делаю для лечения ангины? Я пью сейчас стрепсил каждые 2 часа. 8 таблеток в день. Вернее, не пью, а просасываю, сосу таблетки стрепсилса. Каждые 2 часа 8 таблеток в день. Значит, надеюсь, что через сутки, через двое суток у меня эта ангина пройдет. Уже вот я вижу улучшение за полдня, что вчера очень сильно горло болело. Вообще кашель был от ангины, от того, что я заболел ангиной. А сейчас уже горло не так болит. Уже улучшения какие-то от стрепсилса, от того, что я просасывал таблетки стрепсилса, уже какие-то улучшения пошли. Так, ну вот в основном у меня видео о том, что я заболел ангиной. Больше вам ни о чем не буду рассказывать. Видео затягивать надолго не буду. Если вам это видео о моем здоровье, о моей ангине понравилось, ставьте ваш королевский лайк, подписывайтесь на мой канал. Всем счастливо, всем гудбай, до новых встреч на моем канале, всем пока.